Я проповедую сегодня на теме «Слава Богу, я в нужде». Напиши, конспектируйте эту проповедь. Да поможет вам. Слава Богу, я в нужде. Кто-то смотрит такими глазами. Вау. Послушайте. Откроем, пожалуйста, Притчи 16:26. Слава Богу, я в нужде. Или кто-то напишет по-другому. Слава Богу, я нуждался. Кому-то так лучше будет. Слава Богу, я нуждался. Был в нужде. А кому-то будет слава Богу, я в нужде. Притчи 16:26. Наташа. Вот сегодня, когда у нас был духовный совет, я сказал, Наташе понравится эта проповедь. Притчи 16:26. Она не в нужде, но понравится. Нуждалась. Трудящийся трудится для себя, потому что понуждает его тому род его. Кто-нибудь понял ничего? Вау. Хорошо, еще раз. Мне нравится Библия, вы знаете. Я так люблю Слово Божие. Еще раз я прочту. Бог исцеляет ногу, правую ногу кого-то, голеностоп ноги. Можете положить руку и получить ваше исцеление. Трудящийся трудится для себя, потому что понуждает его к тому род его. В этом местописании, если популярно переводить, это чисто просто обозначает. Голод хорошо, хорошая вещь. Голод хорошо. Или голодаться хорошо. Как это понять? Как мы можем сказать? Это не очень логично. Поэтому некоторые смотрели на меня такими глазами. Как мы можем сказать, нуждаться это хорошо? Как это мы можем сказать, голодаться это хорошо? Кто-то скажет, некоторые гуманисты сразу же мне скажут, почему люди умирают, дети умирают, войны, неужели это хорошо где-то? Не знаю. Но если мы поймем Божье мышление, и если мы увидим мир, так как Бог видит, нам станет легче жить. Некоторые случаях, и большинство, действительно, голод хорошо. Нужда, потребность полезна. Даже болезнь выгодная штука. Здесь написано, голод хорошо, потому что если бы не голод, многие люди бы не работали. В этом случае голод хорошо, потому что он составляет хотя бы некоторых людей идти на работу. Кто не желает умереть от голода тут? Никто, по-моему. Устроитесь на работу. Поэтому здесь пишется этот стих, что трудящийся трудится для себя, потому что понуждает его тому голод. Или необходимость кушать. В данном случае голод не есть оружие разрушения.
Очень слишком многие из нас видим нужда, как орудие угнетения. Очень часто мы воспринимаем негативные вещи как оружие уничтожения. Очень часто мы видим голод как оружие уничтожения или истребления. Однако, здесь написано, голод, Бог создал и дал нам чувство голода не для того, чтобы мы умирали от голода. Бог создал чувство и позволяет человеку пройти чувство голода, чтобы он мог идти работать. Поэтому говорится здесь, трудящийся трудится для себя, чтобы не умереть от голода. Потому что побуждает его к этому род его, или голод его побуждает. В этом случае, в данном случае, получается, голод играет положительную роль. Бог прикасается зрение кого-то, у кого-то плохое зрение, у вас падает зрение, особенно левый глаз, положите руку на себя, Господь исцелит вас. И некоторых людей, благодаря тому, что они пошли работать, благодаря голоду, они пошли работать, и когда они пошли работать, у них раскрылось что-то. Знаете, что у них открылось? Открылась у них гениальность. Гениальность, правильно? Гениальность открылась. Оказывается, что я могу творить. Оказывается, что я могу создать. Оказывается, я способен созидать. Оказывается, и я способен. Оказывается, и я могу зарабатывать миллионы. Оказывается, и мне покорно мир, труд и открытия, научные или житейские. Я бы это не выяснил, если бы не голод. Если бы не нужда в том, что мне надо кормить детей. И благодаря нужде тому, чтобы я не хочу, чтобы свои дети умерли от голода, я начал что-то делать. И потому что я начал что-то делать, я открыл в себе источник. Многие из вас надо это пробовать. Некоторые из нас нужно оставить нас голодными на пару дней, чтобы мы поняли это. Некоторых людей надо закрыть в холодном воздухе, морозе, чтобы они знали, что порой холод тоже полезен. Не только голод, но и холод. Потому что когда он не захочется мерзнуть больше, он пойдет на работу. Слава Богу, я нуждался. Многие из нас, мы бы не стали там, где мы находимся сейчас, если бы не нужда, которая принудила нас. Многие из нас, мы бы вообще не пришли к Богу, если бы не та проблема насущная, которая загонила нас к Богу. В этом случае, слава Богу, я нуждался. Кто-нибудь здесь? У нас есть пословица на украинском. Когда тревога, или как коли тревога, тоді до Бога. Коли тревога, тоді до Бога. Пока гром не гранит, мужик не перекрестится. Знакомое. В данном случае тревога полезна. Потому что если бы не была эта нужда, мы бы не сделали самое большое откровение в нашей с вами жизни. Слава Богу, я нуждался. Hello.
Смотрите на меня на минутку. Некоторые из вас все еще в нужде сейчас. Ты еще не видишь конечный результат или конечный итог. Мы с вами еще не видим, пока мы в этой нужде, что Бог хочет произвести с того, что Бог хочет делать с этой проблемой. Вы знаете, что мы говорим с вами? Мы не говорим, слава Богу, мы в нужде. Чаще всего, когда человек проходит только через неприятности, он не говорит, слава Богу, он в нужде. Он жалуется. Он ропщет. Он беспокоится. Но я хочу, чтобы наш менталитет изменился. Мы, как народ Божий, как семья, под именем слова веры, начали понять, что всякая ситуация, проблема или беда, которую Бог позволяет происходить или случиться в нашей жизни, то мы сможем иметь достаточную веру сказать, несмотря на то, как мне тяжело сейчас, слава Богу, я в нужде. Если нам удастся изменить наш менталитет, мы увидим Божьи чудес, чем мы сейчас видим. Если нам удастся пересмотреть с другой стороны на наши обстоятельства, мы бы сказали вместо того, чтобы жаловаться, что, о, Господи, слушай, это проблема. Чему ты допустил ее? Это проблема. Чему ты хочешь меня научить? Через нее. Открой мне, Господи, твою волю в данной ситуации. Открой мне глаза, чтобы я видел то, что ты видишь. Открой мне уши, чтобы я услышал твои мысли, твою волю в данной ситуации. Господь, в этой проблеме моей, дай мне увидеть, чтобы я мог сказать, слава Богу, я в нужде. Слава Богу, я в нужде. Трудящийся трудится для себя, потому что принуждал его к этому. Голод. Это голод не уж такой плохой. Слава Богу, что я нуждался. Слава Богу за голод. Слава Богу за нужда. Слава Богу за беда. Не потому что мне плохо, я говорю слава Богу. Не к тому. Я говорю слава Богу, потому что с этой проблемой принесет или придет что-то великое, что-то великолепное, что-то светлое. Откройся в этой темноте. В этой проблеме Господь мне откроет источник. В этой ситуации Бог мне даст простор. В этой долине я найду свою воду. Слава Богу, я в нужде. Слава Богу, даже когда ты чувствуешь боль. Очень часто мы думаем, о, боль в груди. О, Боже, значит рак в груди, не дай Бог. Моя мама умерла от рака, я сама умерла от бабушка, дедушка. Не надо. Я другой. Я дитё Божье. Бог пошел в мою жизнь. Он призвал меня. Он нашел меня. Моя судьба отличается теперь от судьбы моей дедушки или бабушки. Я не закончу жизнь самоубийства. Я не умру от рака. Бог мой спасет меня. А почему меня боли? Даже порой боль тоже пользы. Почему? Потому что это то же самое, что у вас автомобиль. У кого есть машина. Когда вы чувствуете какой-то или как это, что-то мешает, шумит или что-то маленькая поломка в вашей машине, но вы еще ездите нормально. Вы чувствуете, что что-то уже не то. Это сигнал вам обратиться вовремя к сервису или для ремонта, к станции. Почему? Потому что если вы проигнорируете это достаточно долгое время,
Вы попадете в аварию. В этом случае получается, что эта маленькая поломка, это сигнал и подсказка тебе, чтобы не попасть в аварию. Крупную уже будет. Поэтому, когда у меня боль груди, я это воспринимаю не как признак рака, от которого дедушка умер. Или бабушка. Нет. Я просто понимаю это так, что, у меня боль в голове, или боль в груди, я понял. Значит, что-то в моем организме, visual из строя, да. Что-то visual из строя. Чего-то надо починить. Вы поняли, нет? Это не подсказка мне, что я умру от рака. Это просто подсказка мне, что что-то уже не так работает. Мне нужно либо обратиться к Богу, либо к врачу. Всего лишь подсказка. Чтобы мой автомобиль не рухнул на дорогу однажды. Что со мной случилось, я не знаю. Есть такие случаи. Тут человек не болел, 50 лет не болел. Не болел вообще. И тут, вообще без предупреждения получается. Он тут заболел, и они еще не успели его довести до этого больницы, он уже умер. А потом все говорят, он никогда не болел, В этом случае было плохо то, что у него не было боли. Если бы была боль раньше, он бы знал, на что обратить внимание. Это была бы подсказка ему, тому, что не так действует и работает, и функционирует в его организме. Если у меня головная боль, я иду к врачу, допустим. Или я иду к Богу, Господь исцеляет. И если я пойду к врачу или что-то, они выяснят, там у тебя опухоль. Опухоль? Я понял. Значит, там, если я не сделаю что-то, это Бог допустил эту боль, чтобы я мог сейчас поставить это в порядок. Потому что если я сейчас не умолюсь, чтобы это быстренько ушло, я бы сказал, ничего страшного. Или если я не пойду сейчас к врачу удалять эту опухоль прямо сейчас, значит, потом будет еще и хуже. В этом случае, слава Богу, что у меня была головная боль, потому что если бы у меня не была головная боль, я бы вообще не знал, что там опухоль есть. Но если я обнаружу, я говорю, во имя Иисуса, я повелеваю эту опухоль рассосаться. Исчез во имя Иисуса Христа. Она исчезает. Но это только благодаря тому, что я чувствовал неприятности. Слава Богу, я в нужде. И можно это применять. И такое понимание этого стиха можно в широком смысле использовать во всех наших ситуациях жизненных. Не всегда мы должны плакать, когда у нас проблемы. Но всегда мы должны Богу задать вопрос. Господь, к чему это? За что мне тебя славить? Что мне нужно исправить? Что мне сейчас нужно корректировать? Что мне сейчас нужно открыть? Слава Богу, я в нужде, потому что если бы не холод, который на улице, минус 20 градусов, минут 15, минус 20, мы с вами бы не придумали пальто. Серьезно. В Африке нету пальто, допустим. Вы можете себе такое представить? Ты попадаешь в Африку, даже куртку не найдешь, тем более пальто. Потому что нету холода. Слава Богу, что я в нужде. Потому что благодаря тому, что мы нуждались в энергии, в источнике энергии, люди придумали электроэнергию. Потому что человек нуждался. Слава Богу, что я в нужде. Потому что благодаря тому, что человечество нуждалось в источнике или средства передвижения, мы придумали транспорт. Даже додумались до самолета. Нужда твоя личная. Не в самолете, не в транспорте теперь, но твоя личная нужда, она может быть либо источника твоей слезы,
Либо оно будет источником твоего открытия. Я бы советовал нам, чтобы мы превратили нашу нужду в источник нашего открытия, не в источник нашей слезы. Если я нуждался в передвижении, я лучше открою придумал какой-то источник передвижения транспортного, чем плакать, сидеть на месте и плакать. Если я в какой-то проблеме, допустим, люди говорят, зачем вы себе устраиваете неприятности и так далее, вы говорите людям, вы евангелизируете высокопоставленных людей. Это только неприятности вам. Знаете, откуда это мне пришло? Как только что власть начала нападать на нас, я говорю, Боже мой, я не буду плакать или жаловаться, я буду искать источник, чтобы это превратилось в что-то благо. Значит, я начну спасать их. Я не буду плакать, стоять на месте, как мне плохо, как они. Нет, я начну благовествовать их. Рассказать им, как Бог благ. Вместо, чтобы ссориться и воевать. Нет, говорю, что мы любим вас, Иисус любит вас еще больше. Твоя нужда, твоя проблема, либо будет тебя источником слезу, который тебе будет угнетать и угнетать и угнетать, либо она ты сам, твоей решимостью, скажешь нет, она превратится в источник великого дела, откровения, благословения для себя, для других, в источник созидания. Только такие люди смогут говорить со временем. Слава Богу, я нуждался. Люди, которые умеют и научились превратить или превращать свои беды в благополучие, свои трудности в возможности, свои тяжести в помощи кому-то другому. Люди, которые научились использовать свои минусы и превратить их в плюсы. Бог хочет, чтобы мы были такими людьми. Слава Богу, я нуждался. Давайте откроем еще другое место Писания. Исайя 44. Исайя 44, 12 стиха по 16. Исайя 44, 12 по 16 стихи. 12 по 16 стихи. Кузнец делает из железа топор, из железа делаешь его топор. Откуда он нашел железо? На земле. Металл он нашел на земле. Если бы он сказал, Боже мой, эта земля слишком твердая, я не могу посеять это зерно на нем. Нет, он говорит, железо, хорошо, я превращу его в топор. Вместо чтобы плакать, что я не могу сеять пшеницу. Кузнец делает из железа топор и работает на углях, на уголях. Молотами обделивает его и трудится над ним сильною рукой своей до того, что становится голоден. Так? И бессилен. И пьет воды и изнемогает. Это плохая сторона. Но первая сторона это тоже хорошо. Дальше, 13. Плотник, выбрав дерево, протягивает по нему линию. Остроконечным орудием делает на нем очертания. Потом обделивает его резцом и округляет его, и выделивает из него образ человека красивого вида, чтобы поставить его в его доме. Поняли? Из этих вещей без формы, без вида, без перспектива, человек разумевает, разумевает что-то прекрасного делать. Не смотри на то, что потом он превратит его в идол, это не твоя проблема. Но ты сделаешь из него хорошего что-то. Дальше.
И это служит человеку топливом. Представляете? Разве это дерево никому не угодно, но превратило в топливо. И сейчас из этого употребляет он на то, чтобы ему было тепло. Разве это тебе не понравилось? Разве это вам не нравится это? И разводит огонь. И печет хлеб даже с этого. Представляете? Остальное вам не нужно. Вторая часть это не нужно вам. Но посмотрите на первую часть. Вам не нужно делать из этого идола. Но сделайте что-то доброго. Аминь. И из того, что делает Бога, и поклоняется Ему, делает идола, и повергается перед Ним. Нет, вам не надо это. Во первую часть вам нужно. Часть дерева сожигает в огонь даже. Еще часть дерева, как кусочки, которые осталось, он в это зажигает в огонь. Другую часть варит мясо. Слушай. Даже мясо в пищу варит. С дерева. Вроде бы дерево ни к чему не угодно. Нет, есть чему годится. Жарит жаркое и есть досыта. Представляешь? А также греется и говорит, хорошо, я согрелся. Почувствовал огонь. Когда ты чувствуешь огонь, надо это превратить, чтобы сгреться, не чтобы плакать и говорить, мой дом горит. Вы поняли, что вы взяли что-нибудь для тебя там? Изучайте это в 12-13 стихе еще раз. Она откроет ваши глаза. Много чему мы можем открывать себе из ненужных, из минусов, из бесперспективных, из давления, из вещей, которые можно было плакать из них, только одни слезы от них. Но найди что-то хорошее с ним. Сделай что-то доброе, что-то полезное. Преврати это в что-то хорошее для себя. Слава Богу, я нуждался. Слава Богу, я был голоден, потому что я пошел работать. Слава Богу, что у меня были боли, потому что я выпил лекарства или пошел на исцеление потом. Слава Богу, что я в нужде, потому что я сделал себе открытие. Пошел дальше. То же самое мы можем говорить о страдании. Многие люди говорят, я страдаю от того, я страдаю от того. Боже мой, перестань думать о страдании. Перестань думать о болях. Что Бог, что ты откроешь себя в этой страдании-то? Я безработница, я безработный, я ничего не делаю. Если ты безработный, я прямо сейчас предлагаю вам работу. Здесь манеж открыт каждый день, с 12 до 6 часов. Иди молись за больных, ты получишь помазание, это самое, исцеление, и ты станешь вообще звездой. А пока ты будешь спать дома, ты гниешь, какой лучше грамотно это сказать. Осохнешь там. Пропадешь там. Сделай что-нибудь. Иди в столовую. Там только что мне показали статистику. 1000 человек каждый день кушают в столовой. Иди помогай им. Мы дадим тебе бесплатно покушать. Иди пешком. На дороге ты найдешь кому проповедовать. Вот о чем говорится в Исаия 44 глава. Класс, да? Я думаю, это здорово. Так что перестань мучиться о своих страданиях. Слава Богу, я в нужде, а то этот человек бы не спасся. Слава Богу, что я в нужде, а то я бы не получил помазание на исцеление. Слава Богу, я в нужде, а то я бы не знал, что существует такой Бог. И такое откровение о нем. 1 Петра, 1 глава. 1 Петра, 1 глава. 6 и 7 стихи. Скажи соседу, слава Богу, ты в нужде. Слава Богу, ты в нужде, дорогая.
Шестой и седьмой стихи. Об этом радуйтесь. О чем радоваться-то? О нужде твоей. О страданиях твоих. Кто-нибудь думает, что у него проблема? У меня больше проблема, наверное, чем у всех. И я проповедую эту тему. Слава Богу, я в нужде. Я вам расскажу. За последние 2 года я, наверное, прошел через такие давления. На меня направился все органы, о которых вы можете только думать. Даже за мной была установлена слежка. Машины ехали за мной повсюду. Хорошо, пускай ездят. Прогуляемся. Но что дьявол планировал? Напугать, разрушить. Но когда мы знаем Библию и Бога, мы укоренены. Какая бы ни была нужда, какая бы ни была обстоятельства, знай Бога и живи по принципу Библии. Мы судимся, это уже 4-й или 5-й по счету судебное дело, которое мы делаем. Вы, наверное, считали некоторые из вас какие-то кошмары, ерунда, которые писали в газетах. Это же все не просто так, она направлена, чтобы психологически и морально подавить. И не только это, и милиции, везде, вызов и так далее. Но мы побеждаем во Христе Иисусе. И я вам еще все не решено до конца. Мы еще в этом всем варимся. Но я вам уже скажу сейчас, что я не поменяю за любые миллионы долларов на свете все эти проблемы. Вот, все эти проблемы, которые были. Если бы кто-то мне сказал, на тебе деньги, чтобы тебя не пройти эти проблемы, чтобы тебя не пройти эти неприятности, я бы не поменял ничего за эти неприятности. Я бы все равно выбрал не миллионы, а эти неприятности. Я не поменяю за что-нибудь на свете эти проблемы. Даже за деньги не поменяю их. Потому что есть что-то, какие-то источники, которые открываются в твоих нуждах. Есть способ, который Бог работает над тобой, который иначе путем просто не сможет работать над тобой, как только через эти проблемы. Есть какие-то особые благодати, которые открываются над твоей головой, над твоей жизнью, которые иначе не откроются и не открываются, как только через подобные проблемы. Есть изливание благодати и помазания, которые приходят, которые иначе не приходят, как только подобные через подобные проблемы. Так что дай славу Богу. Слава Богу, я в нужде. Поэтому 1 Петра 1:6-7. Об этом радуйтесь. Поскорбивший теперь немного, если нужно, от различных искушений. Даже когда вы скорбитесь, от различных искушений, скорбь, испытания, все, скорбь, слезы. Можно даже в этом найти источник для радости. Об этом даже радуйтесь написано. Поскорбивший, еще и радоваться. Куда еще, ну? Радуйтесь написано. Радуйтесь написано. Радуйтесь написано. Об этом радуйтесь. Об этом, о чем поскорбевший. Почему? Потому что если ты взрослый в духовном мире, взрослый чуть-чуть, ты поймешь, что эта скорбь предоставит тебе возможность какую-то в жизни. Откроет тебе какой-то источник. Даст тебе какое-то благословение. Изльют на тебе какую-то благодать. И это будет подобно на то золото, которое проходит через огонь. Потому что она станет сиять, она начнет сиять и блестить намного больше, чем оно было раньше. И нужно, чтобы твоя жизнь тоже начнет
начал очиститься, блестеть и прославиться. А это не произойдет, как только через эти испытания его или скорби. Так что слава Богу, я нуждался. Правильно, дорогая. Дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота. По хвале и чести и славе явления Иисуса Христа. Бог делает чудо, делает. Бог помогает, помогает. Бог исцеляет, конечно. Почему мне не помогает? Если Бог содерживается в том, чтобы сделать тебе твое чудо, значит, Он решил дать тебе лучшее благословение. Так что не плакай из-за этого. Не плачь. Скажи Богу, слава тебе, Господь, за твой выбор. Ты имеешь лучший выбор для меня. Ты имеешь лучший выбор для меня. Некоторые из вас плачете, потому что муж ушел от вас. Когда вам нужно было переустроить. Кто-то переживает, что никто его не берет. Когда танцевать надо. Слава Богу, я нуждался. Потому что то, что ты имеешь на сегодняшний день, если бы такой муж, как у тебя был, не ушел, из тебя ничего бы не осталось. Или жена ушла от тебя, я не знаю. Ушел от кого? Я думал, кто там сейчас говорит, а я хочу, чтобы мой убежал живот, а он не уходит. Скажи, слава Богу, я в нужде. Хорошо. Евангелие от Луки 1 глава, 4 глава. Я думал, что это проповедь тяжелее, чем на то, где люди будут говорить аллилуйя и улыбаться. Оказывается, вы уже готовы для таких материалов. Больше смеха, чем обычно. Это хорошо. Евангелие от Луки 4 глава. 1-2 стихи. Иисус, исполненный Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыню. Там 40 дней он был искушаем от дьявола. От дьявола. Искушаем от дьявола. Искушаем от дьявола. 40 дней. Каждый день он был искушаем от дьявола. И ничего не ел в эти дни. А по происшествии их напоследок ощутил голод. Так. Это было самое большое испытание и искушение жизни Иисуса. Самое большое испытание, самое большое искушение. Но 13 стих говорит нам, слава Богу, я нуждался. 14 стих. И возвратился Иисус. И возвратился Иисус силой Духа в Галилею. И разнеслась молванием по всей окрестной стране. Обратите внимание, что первый стих говорит нам, что Иисус, исполненный Духа Святого, пошел в пустыню. Пустыня — это пустое место. Это сухое место. Это там, где ничего не растет. Тяжело в пустыне. Особенно, когда ты еще ничего не кушаешь сам. Особенно, когда еще дьявол плюс тому же каждый день тебя искушает. Это тяжелейшая ситуация. Вы не представляете себе. Очень часто мы просто думаем, Иисус постится, как мы постимся в доме.
Это была пустыня, это была ужаснейшая ситуация. Я в Саятес. Он пошел туда, будучи исполненным духом. Но когда написано, после этих все искушения и всякие, он вернулся в 14 стихе, Галилею уже не просто исполненный духа, но в силе. Не была сила, только была исполнение. Но он пошел. Когда он вернулся после этих все искушения и испытания, и пустыни, чего-то добавилось, чего не было раньше. Появилась сила духа. И я уверен, что Иисус в это время говорит, слава Богу, я испытан. И слава Богу, я в нужде. Прошел ли ты искушения и испытания, которые высвобождают силу духа? Или, может быть, как раз ты проходишь через такие стадии? И тогда и скажи, слава тебе, Господи. Я в нужде. Потому что из того пустыня и безводное места придет вейдет сила Духа Святого. И лишь после этого, и только после, Иисус мог войти в десновение в синагогу. И открыть, книгу, провозглашая его миссию на эту планету. Но если бы не была пустыня, не была бы силы. Если не была бы искушение, не была бы славы. Если не была бы дьявола, не была бы славы. Слава Богу, я в нужде. Римлянам 5 глава, я заканчиваю. Римлянам 5, 3 и 5 стихи. Римлянам 5, 3 и 5 стихи. И не этим только, но хвалимся скорбями. Скажите, и скорбями. Хвалимся. И скорбями. Хвалимся. И не только этим, но и скорбями хвалимся, зная, что от скорби происходит терпение. У некоторых из нас не хватает терпения. И если Бог тебя любит, ты слышишь меня? Если Господь Бог тебя любит и помиловал тебя и решил подарить тебе дар терпения, Он проведет тебя через пару скорбей. И как в такое время, когда Господь пропускает тебя через эти скорби, ты думаешь, что Он ненавидит тебя. Оказывается, это все наоборот. Потому что до ныне у тебя не хватало терпения. И нужно было, чтобы оно испроизводилось или выработалось. И Он мог бы тебя оставить без него. Без нужного терпения для жизни. Но если ты ходишь по свету без терпения, ты скоро закончишь жизнь самоубийством. Но если Бог тебя любит и хочет тебя преподнести этот подарок, смейся, дорогая. Это не запрещено. Пускай Дух Святой не сходит. И когда Он решил просто тебя избавить от самоуничтожения и принести тебе этот подарок, который называется терпение, Он засунул тебе пару скорби. Чтобы необходимый характер формировался.
Кажи, слава Богу, я в нужде. А? Некоторые неохотно уже повторить это. Некоторые уже поняли это дело. И Бог будет вас сейчас начинать выпускать его благословение на вашу жизнь. Конкретно Бог мне сказал об этой женщине, у кого женская операция предстоит, и Бог будет миловать вас. Потому что вы получили откровение. Вы поняли что-то. Когда человек понимает, ага, Бог прекращает такие действия, и все, благодать приходит. Почему мы учим это все? Когда доходит до человека все, это новая фаза приходит. Новый уровень благодати, новый уровень откровения, новый уровень прорыва. И мы этим только и хвалимся. Но и хвалимся и скорбями, зная, что от скорби происходит терпение, от терпения опытность, от опытности надежда. А надежда не постигает. Потому что любовь Божья излилась в сердца наши Духом Святым. Аминь. Разве это не прекрасно? Преклони свою голову перед Творцом сегодня и скажи ему пару слов. Слава Богу, я нуждался. Скажи ему, слава тебе, Господь, хотя я не понимаю твои пути, хотя я не понимаю почему, хотя я не понимаю все обстоятельства, но я осмеливаюсь дать тебе славу. Я осмеливаюсь благодарить тебя за то, что ты все понимаешь. Ты всевидящий Бог. Ты славный Отец. Ты Бог, который знает завтра. Ты Бог, который знает сегодня. Ты Бог, который знает все мои внутренности. Ты Бог, который знает мое настоящее прошлое. Ты Бог, который держит меня за руки. Поговори с Ним и поручи Ему твою судьбу, твою жизнь. Доверься Богу, доверься Богу, доверься Богу, доверься Богу, доверься Христу, доверься Христу, доверься Христу. Поговори с Ним один на один. Закрой твое лицо и поговори с Ним.